Добрый день, подписчики моего канала. Меня зовут Полина. Сегодня мы с вами будем шить замечательную красивую подушку роза. Я уже как-то шила такую, а сейчас решила повторить. Первый раз я ее шила из лоскутков ткани и обрезков из 3 детских атласных платьев: белого, розового и бордового. Я эти цвета комбинировала между собой. Ткани у меня было не очень много, и поэтому она у меня получилась из основы в 5 лепестков. Я выкроила 5 лепестков больших, 5 лепестков поменьше, и еще в середину тоже делала вставочку из 3 лепесточков. Но сейчас в моем распоряжении лоскуты роскошной портьерной ткани. Это остатки кроя. Они не очень крупные, но выкроить лепестки я из нее смогу. И шить буду большую пышную розу из 6 лепестков. Выкройку этой подушки я нашла в интернете. Она примерно вот такая. Вы можете поставить сейчас на паузу и перерисовать эту схему. Если будете меня спрашивать, как спать на такой подушке, отвечаю сразу: никак. Это просто красивая декоративная подушка. Она служит украшением интерьера. Стирать такую подушку можно в стиральной машине. Я уже стирала свою первую. Она спокойно заходит в барабан, нормально стирается, хорошо сушится. Для пышной розы выкроила по 2 детали для 6 лепестков больших, 6 лепестков маленьких. И еще я выкраивала 2 полоски, вернее, приготовила сначала одну полоску, вот такую из ткани, но потом поняла, что нужна еще одна дополнительная заготовка. Заготовки я прошила на машинке. Потом сделала надсечки и вывернула детали. Получившиеся подушечки набила синтепоном. Набивать надо достаточно плотно, но чтобы эти подушечки были плоскими, потому что их потом придется соединять, сшивать между собой. Не создавайте себе лишние трудности. Подготовила еще и зеленые листья. Внутрь этих листьев я вложила синтепон и на машинке прострочила, наметила жилки листочков. Соединять лепестки между собой можно ручными швами, но я пришивала на швейной машинке швом зигзаг. Как шить? Сначала дошивала до середины основания одного лепестка, потом подставляла следующий, потом следующий, присоединяла и в конце концов эти лепестки собирала в кольцо. Вот когда смотрю на эти фрагменты, так и хочется сказать: не будьте на нас в обиде, лавровый венок в разобранном виде. Детали я соединила в кольцо, сразу пришила листочки. Это нижний ряд лепестков, а вот это верхний ряд. Здесь будет вставочка. То есть в собранном виде это будет выглядеть примерно так. Теперь возьму иголку с ниткой и все детали буду соединять между собой. Для обратной стороны приготовила еще деталь. Конечно, тут еще набьем синтепоном и вставим ее вот сюда. Но это будет чуть позже. Подходит заключительный этап работы. Я соединила между собой 2 ряда лепестков. Отдельно подготовила сердцевину, серединку этой розы. Я шила 2 заготовки серединки между собой, а теперь мне остается ее только вот сюда вставить. Ну а дальше розу переворачиваем и закрепляем все изнутри. Получается роскошная бордовая роза. Кстати, девочки, одно время я увлекалась фэн-шуем, и мне было так интересно. Зачитывалась книгами Натальи Правдиной
И мне понравились ее рекомендации. Для того, чтобы улучшить обстановку в доме, надо первым делом навести порядок в шкафах, избавиться от всего лишнего. И когда я полезла в шкаф, я поняла, что вот после этой фразы дальше уже можно идти книги по фэншуй не читать. Потому что первое, самое основное действие – навести порядок в шкафах. Это все. Дальше уже делать нечего, потому что этот процесс затягивается очень надолго. Ну а следующая рекомендация, которая была в этой книге, после того, как вы разобрали шкаф и выкинули все лишнее, все ненужное, надо, чтобы у вас в доме стояли живые срезанные цветы. И я стала покупать бордовые розы. Вернее, покупала вообще розы. А потом опытным путем выяснилось, что дольше всего стоят именно бордовые. Девочки, вот попробуйте как-нибудь купить одну бордовую розу, идти с ней по улице, нести ее в руках. И все прохожие на вас смотрят. Женщины смотрят и думают: ага, она идет с розой, с одной. Откуда это? Наверное, со свидания. Ну-ка я на нее посмотрю. Что там в этой стерве-то есть такое? Мужчины на меня смотрят и думают: о, она идет с розой. Кто-то ей эту розу подарил. А ну-ка я на нее посмотрю внимательно. Что-то в ней есть такое. А когда доходишь до дома с этой бордовой розой, ты ощущаешь такой невероятный прилив энергии, прилив сил, и я поняла, что да, фэншуй работает. А потом, когда мне молодой человек подарил розу, бордовую, единственное, что я могла подумать, я подумала: боже мой, бордовые розы, как они мне надоели. Заключительный этап работы над розой. Вы видите, для того, чтобы закрыть это отверстие, я выкроила круг из такой красивой зеленой ткани. Стянула его по краю ниткой, набила синтепоном, и сейчас потайными стежками я его пришиваю. После этого моя роза будет уже готова. Вот такая красота. Очень эффектная, необычная. И не обязательно для ее изготовления покупать новые дорогие ткани. Ставьте классы, подписывайтесь на канал. С вами была Полина. Всем пока-пока и до новых встреч!